Всем доброе утро, мои дорогие! Это канал «Лунное гадание» на кофейной гуще. Гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на ваш порог ступает. Давайте рассмотрим чашечку с самыми ближайшими встречами, ситуациями, событиями, которые вступают на ваш порог. Как всегда, спасибо вам за вашу поддержку меня и моих каналов. Так, в будущем срываетесь в путь, в поездку, в поход. Здесь за информацией уточнить что-то. Флаг прорисовался в какое-то муниципальное учреждение или в государственное учреждение по официально-деловым каким-то своим вопросам. Что-то важное вам здесь говорится. Вопросы дома решаются или говорятся о них. Вопросы места жительства. Вопросы недавно начавшегося чего-то или в будущем что-то начнется. Буква А. Опять кто-то говорит о замедлении процесса или необходимости подождать чего-то. Улитка порисовалась. У вас вот решение проблем в голове. В будущем процесс растянулся. Будете ожидать, как говорят. А далее вот опять в дорогу. Сорваться придется. Дорога. Так, женщина, девушка. Женщина и девушка говорит вам, вот какую-то новость сообщает или информацией делится. Женщина, девушка здесь может какое-то предчувствие иметь насчет будущих событий. Эта женщина как будто бы опытная и говорит, вот я чувствую, что будет так. Опираясь на что-то, женщина чувствует, говорит о своем видении будущего. У этой женщины какая-то гибкая мысль. Вот большинство людей или кто-то может ее слова не воспринимать всерьез, но женщина какая-то неординарная или неординарно, не узко мыслит, делится с вами информацией. Такого рода женщина. Так, по событиям прошлого. Сокращение у вас здесь, знаете, в творческих ваших планах, в творческих ваших замыслах могли быть нарушения или творческие планы рухнули, или творческие планы не оправдались. Вот то, что вы ожидали от процесса, который вы делаете собственноручно, творите. Вот результат виден от своих же усилий. Что-то вам здесь не понравилось, или сокращение, или перенос, или крах от каких-то своих творческих начинаний в прошлом. Так, гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает. У вас попытка во взаимоотношениях найти гармонию, обрести гармонию, сбалансировать взаимоотношения ваши со вторым человеком с помощью коммуникации, с помощью разговора правильного. У вас от этого сразу планы на будущее, планирование во взаимоотношениях или семейные планы, планы в семье, планирование бюджета, согласование бюджета. Кто-то вам что-то доказывает. Вот с одной стороны человек говорит о том, что необходимо медленно, постепенно к чему-то двигаться, а второй человек доказывает обратное, жестикулируя, вот объясняя что-то, пытаясь доказать, внести. Более активный. У вас в комфорте какое-то начинание ждет в доме, в семье. Или начало комфорта, начало комфортной жизни, начало стабильного какого-то существования. Замедленного. Так, вопрос денег. Перед человеком финансы, деньги, вопросы. Очень много вопросов о финансах. Здесь у кого-то могут быть тайные деньги или тайно полученные деньги. Вот тяга скрыть, тяга прикрыть. Кто-то мог заниматься вот серой экономикой или серой бухгалтерией, как это называется, прикрывать что-то, не платить налоги или скрывать свои заработанные деньги. Так, хорошие новости в плане подарка, точнее, хорошая новость в качестве подарка от женщины к вам приходит. Это женщина, вот какая-то заботящаяся о вас женщина, или женщина, чья функция у вас проявлять заботу. Эта женщина вам может также предоставлять услуги, связанные вот с осуществлением заботы о вас. Например, врач-женщина или психолог-женщина. Хорошие новости. Вас эта женщина поддерживает, разговаривает с вами. Так, неясные планы наперед у человека. Вы от этих планов отстраняетесь, выгибаетесь. У кого-то коварный план на будущее, коварный замысел. Вот он должен расти и развиваться, этот замысел, этот план.
Так, в семейных вопросах. Лилия, у вас ни рук, ни ног плохо прорисовались. У вас желание не принимать действительность такой, как она есть, не замечать то, что есть на самом деле. Вот вы что-то в семье или с родственниками желаете оставить так, как есть. Или вот я ничего не вижу, я ничего не хочу слышать, я себе не хочу ни в чем признаваться. У вас какая-то пассивная позиция в плане осознания того, что происходит на самом деле. Так, опять. Ваша результативность, 9, в плане начинания. Успех начатого дела. Вас он ведет к какому-то вот результату или состоянию, в котором хочется находиться долгое время. Вы и второй человек. Вот это дело связывает вас со вторым человеком. Начало, которое предрекает успех, который будет развиваться. Положение, состояние, в котором хочется находиться. Положительное предчувствие о будущем, комфорте. Тельцовский знак опять перед вами с человеком. У одного человека более эмоциональный настрой, чашу держит, а второй человек более рационально подходит. С головой. Вот правильная, в принципе, схема, правильная пропорция. Один добавляет эмоции, а второй разум, интеллект. Подход более рациональный. Человек, который вам помогает или предоставляет услуги. Дело касается ваших обязательств или то, что вы должны сделать при любом раскладе. Ваши обязательства, ваши обязанности, необходимость ваших действий. Вот в этом спектре человек помогает вам, либо предоставляет свои услуги. Этот человек с вами может куда-то вместе пойти, отправиться в дорогу. Дорога прорисовалась. Или за вас, например, куда-то сходить, что-то спросить, что-то сделать. В будущем. Сотрудник. Так. Ваше решение, молоточек. Вы принимаете решение, оглядываясь на человека из прошлого, с которым вы или с которой вы связаны, больше на женщину похожи. Вот вы боитесь, что эта женщина, этот человек на вас обидится. Мотивация принятия именно такого решения у вас вот такая. Не хочу, чтобы она или он обиделся. На женщину, как я сказала, больше похоже. Хотя этот человек, в принципе, остается в прошлом. Между вами человек как будто бы должен стоять на первом месте, или желание угодить вот этому человеку должно стоять на первом месте, 1. А вы себя погружаете в том числе в дискомфортное состояние, у вас 4 перевернута, чтобы угодить кому-то, кто либо остается в прошлом, либо кто-то в принципе, кто вам уже не важен. Мнение чего не важно. Странная ситуация. Так, вам дается информация, вам предоставляется какой-то опять совет, или вам дается руководство к действию, которое вас выводит на какой-то комфортный уровень. Руководство, с помощью которого вы избегаете неприятностей или облегчаете страдания. Вам человек как будто бы все карты дает или всю информацию необходимую для облегчения положения предоставляет в будущем. Постепенно отходите от скучной или монотонной работы. Вот желание избежать то, чем вы насытились, перенасытились каким-то трудом, работой, или рутинная работа, которая не доставляет вам удовольствия, желание закончить как можно скорее, или желание от нее избавиться. Отвращение даже, вплоть до от работы, от труда, от какой-то монотонной схемы работы, движений в будущем. Так, давайте смотреть по блюдечку. Гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает. Так. Правильное, успешное решение от конфликта уйти. Человек либо провоцирует вас на конфликт, на какую-то ссору, на дискуссию, но успешное, правильное решение от этого конфликта уйти, избежать конфликта, вот нейтрализоваться, меня здесь нет, или я не воспринимаю слова всерьез, или я нейтрализую какие-то слова в шутку. У вас на спине работа все еще. Вот 7 на вас, на вашей спине. Тащите на себе какой-то тяжелый физический труд или взятые на себя обязательства. Здесь не совсем по силам выбранная работа, хотя вы ее делаете успешно. Женщина дает вопрос относительно продвижения материальных дел, материальной сферы касается дела.
Женщина, советы в материальной области. У вас какой-то человек может разочароваться в жизни или говорить о каких-то жизненных трудностях, которые никак не прекращаются. Человек опять лежачую сторону из-за препятствий жизненных или жизненных перипетий. Вот, может, девушкой быть этот человек. Человек, который либо сдался, либо который не хочет и не может ничего менять, который не видит выхода. Человек, пассивно себя проявляющий по жизни вот в этом конкретном отрезке времени, ввиду каких-то определенных обстоятельств. Так, прорисовывается. Ловите успех. Опять в материальном вопросе может касаться ситуация, проиграть ситуация, как золотое руно ловите. Материальный вопрос или вопрос, дело, проект, который по своей перспективе может принести очень многое. Золотое руно. У вас могут повторяться уроки по циклу, который вам необходимо пройти. Вот что-то в вашей жизни повторяется из раза в раз, а вы этот урок никак не усвоите. Необходимость усвоить какого-то рода экзамен от судьбы. Повторяющая ситуация, которая никак не закончится до того момента, пока вы не сделаете выводы. Цикличность какой-то ситуации или урока жизненного. Мои дорогие, вот такая чашечка на ближайшее время прорисовалась. Как всегда желаю, пусть весь негатив озвученный останется только в этой чашке, а в вашей жизни сегодня и всегда проиграется лишь любовь, лишь позитив, лишь здоровье, лишь счастье, лишь благополучие, лишь самые нужные, добрые, полезные для вас события. Всем чудесного дня, всем до встречи, всем пока-пока.